Так, запис пішов, пішов, друзі. Усім привіт. З вами Гантеліч, Ігор Гантеля, Геймер Гантеля. От що ми сьогодні будемо робити? Звісно, ви бачите цю легенду перед собою на екранах. І вже, друзі, вже обов'язково треба поставити вподобайку, підписатися на канал і написати комент. Бо це Мафія-2. Проходження українською мовою. Історична сюжетна лінія. І так. Друзі, таке враження, що я зараз на початку 2010 року. Саме тоді, саме тоді вийшла друга частина світової легенди Мафія 2. Що ж, давайте, погнали. Ну і давайте середній рівень. Ми з вами вже не зовсім новачки. Тому... Давайте, друзі. Починається все. Самі знаєте, що Давайте дивитися. Дуже-дуже епічно. Я музику вимкнув, щоб там мене YouTube за авторські права не доставав. Вот. Ну, тут ми можемо... это видео, и так начинается пеша глава. Исторично. батькищина Сицилия. Лыпынь 43. Рік. Операция Хаски. Я попал в 504-й парашютный полк. 11 июля нас должны были сбросить над южным берегом Сицилии, но самолет подбили, и выжило нас всего трое. Мы оказались в глубоком тылу. Мы были обречены, но нас спасли бойцы Сопротивления. Поэтому, когда солдаты Муссолини пришли в город расправиться с повстанцами, мы решили отдать должок. Если никто не Атоскалета! Стреляй! Традито! <толес> <толес> Хвилинку я! Зос! Сейчас это дипотер! Забув, друзі, и сам забув и вам сказати, якщо у вас підключений. Вот и геймпад. Да, вот. Ну, джойстик, вот. Геймпад його треба вимикати. Іначе буде от така фігня. Пробуємо ще раз. Тобто ви, якщо у вас геймпад підконекшений, ви не пограєте з геймпадом і доведеться в гру походу пере. заходите Зараз. раз вы бачите да вот я сподеваюсь что за все піде. я просто зов всем зов всем зов забыл за

Попалы. Эй, скалеп! там живой? Ага, местами. Тогда вставай и пошли. Бери столько патронов, сколько унесешь. Друг больше не будет. Ничего себе! <связь> наверху. Зачистить второй этаж. Колеса, идет. Учить это я прямо стати. за учура Есть. О.

горит с балкона. Давай обратно внутрь. <свист> <Твою мать>. <свист> <свист> Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto. Cannonà, ne ube Ne ube vai, ne nata. Che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Un rompito da palla. È davvero Don Carlo. Quello è finito. tu! Un congeo quando siamo i cuscini. Ma chi è quello? Lo conoscete? Oh, amici, no. Eh, lo conoscono tutti! Don Calò è un uomo d'onore. È lo stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete! No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noiarci del pozzo. Ci rendiamo? Sapete che potete affedarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, la va a Sicilischi Scusatele. Dins Почему? Потому что он так сказал. И зараз мы до дома будем уже ехать, я так разумею. А, уже другая глава. Уже, друзья, другая глава пошла. Ну, прибыл потяг. Вот он, МВР скучал по нему? Цит Джонас а, а как Не скажу, что тут прямо рай на земле, но где угодно лучше, чем Бакопе. А что с погодой париться? Говорят, это самая холодная зима в истории. Но не волнуйся, стаканчик тебя сразу согреет. Кстати, Вита, сколько же времени мы не бухали, а? Года два. Почти три. Помнишь у Тони Сакелли? Ну, Вита, не путай. Последний раз мы пили, когда тебя провожали на фронт. После похорон твоего папаши. Помнишь? Пять минут разговор. Заре все-таки вот так подроблю. Вот Горы опять на папашу моего свернули. Может сменим тему, а? Ну так скажи, старик, как она там была? Я даже газеты читал, чтобы сориентироваться, а ты же знаешь, как я ненавижу читать. Да, я знаю. Вы надрали задницу Муссолини, верно? Ну типа нам слегка помогли. Есть такой Дон Кало. Нифига себе! Дон Кало? Я про него слышал. Правда? А то! Я тут знаю таких, как он. Будешь на них работать, считай, что устроился. Нагадишь, ты труп. Зря времени не терял. Да уж, а тебе, говорят, дали медаль. Ну-ну. Uh -huh. сам потом вручал. Так ты настоящий герой войны. А потом что? Трахнул пару сицилийских телок и вернулся домой? Да, точно. Старая роль. А тут можно вообще драгать все, что движется, и всем плевать. Какая далі... То, кто в Индалии сам это и делать. То ты Джо, это вам не такой. Салют. А, салют, Ачинтане. Ну, какими судьбами? Отпустили за хорошее поведение? Не, я поймал пулю пару месяцев назад. Чтоб повалялся в госпитале, а теперь вот на побывке. Э, погоди, ты что, обратно уедешь? А ты как думал, война еще не кончилась. Ты ведь туда не хочешь, нет? Нет, конечно, ну что ж поделаешь. Минутку. Подожди-ка. Имя? Имя надо. Вита Скалетта. Спасибо, друзья. Ладно, до встречи. Так, слушай меня. Выяснилось, что ты ранен намного тяжелее, чем казалось поначалу. И доктора говорят, то ты отвоевался. Что? Стой, стой, стой. Ты, ты что, ты? Говорю же, я знаю нужных людей. Бумаги все получишь завтра. Когда дело касается печати и подписи, это только вопрос денег. Ты шутишь, правда? Ха, не слишком рискованно. В случае чего сидеть, то мне сам понимаешь. И деньги я откуда возьму? Я все устрою. Могу я тебе сделать подарок, а? И не волнуйся, бумаги будут чистые. Поверь. Ну, спасибо. Всегда, пожалуйста. Кому брат ты мне как брат родной. Теперь можешь подумать, чем займешься дальше. Конечно. Но сначала я домой. Ладно, подвести. Нет, спасибо. Пройдусь, посмотрю, что изменилось, пока меня не было. Не вопрос. Передавай привет сестре. И заходи завтра, есть один разговор. Не верю, ты меня вытащил с войны. Спасибо. Не вопрос. Завтра поговорим. Кент. Ну, в шинок дружный, короче. Ну, вытяну его две минуты, Приехали. А, спасибо. Дальше не надо. Так, мы приехали до дома. Доброго дня, что вы тут спасибо. пробуете? Э! Так, мы сейчас вернемся. Привет, мама. Я вернулся. Вита, Вита, сынок, ты вернулся. Такая двурушная вижу. сцена. Мы с Франческой тебя так ждали. Сестричка, так как, ждали. как дела? Иди. Блин, он вот реально зараз в Украине это же война. И я хочу сказать, нехай все, кто защищает нашу Украину, все, кто увидит за Украину, все нехай повертаются живыми до родных. Це саме головне. Так, ну тепер ми поїли, Можемо лягати спати. Ось моя кімната. Лягаємо, друзі, спати. Тобто вже настав наступний день. Здесь жити нельзя. Надо щось то придумати. А наступний день, друзі, ми з вами правильно будемо проходити у наступній серії по мафії. Що ж, дякую всім за пригляд. Всіх чекаю. Обняв ваш Гантеліч.